Всем привет, с вами Буквально. И сегодня я вам расскажу, как связаны Скулбой с игрой Метель. Во-первых, наверное, в Метели, когда играли, вы видели рыбака, который на речке в Скулбоя. Так вот, вы помните тот дом рыбака, который якобы сгорел? Так вот, это старый дом того маньяка, который живет в Метели. Собака в 3 главе. Это Бобик или Мухтар, но он из Скулбоя. Говорят, что его украл этот маньяк. Украл их собаку. Дальше. Папагена это маньяк, который во всех главах, потому что он говорит абсолютно таким же голосом, и он говорит абсолютно те же фразы, которые говорит Папагена в Скулборовой. Ну что ж, это все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайк, подписывайтесь, всем удачи, всем пока!